Трамп предложение Ирана не читал, но уже готов его отклонить. Что дальше? Кажется, Иран и США готовы вновь начать горячую войну? Корпус стражей исламской революции предъявил Трампу ультиматум. МИД Ирана обвиняет США в морском пиратстве и требует от ООН срочно разобраться. Новая морская реальность. Иран заявил, что Ормузский пролив не откроется полностью никогда. Трамп о выводе войск из Германии. 5000 мало. Польша бьет тревогу. Пора остановить распад НАТО. Тайваньская дипломатическая спецоперация. Президент прорвался через китайскую блокаду, чтобы подарить королю Эсватини пачку зеленого чая на годовщину коронации. Новые удары по Новороссийску и отмена парада в Краснодаре. Губернатор объяснил, мол, время такое. Детский военный парад во Владивостоке и призыв Ким Чен Ына к молодежи. Защищать Северную Корею значит воевать против Украины. И немного новостей из еще нормального мира. В Чехии любители World of Warcraft устроили костюмированные ролевые игры в лесу. А Шакира собрала почти 2 миллиона зрителей на концерте в Рио-де-Жанейро. А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. Дональд Трамп заявил, что в ближайшее время рассмотрит новый план Ирана, но уже сейчас сомневается, что он будет приемлем. По его словам, речь идет о 14-пунктном ответе Тегерана на американское предложение. Я в ближайшее время рассмотрю план, который Иран только что направил нам. Но не могу представить, что он будет приемлемым, поскольку они еще не заплатили достаточно высокую цену за то, что сделали с человечеством и миром за последние 47 лет. Спасибо за внимание к этому вопросу. Президент Дональд Джей Трамп. Иран, как сообщают источники, настаивает на ускорении переговоров и требует сосредоточиться не на перемирии, а на полном завершении войны. Чуть позже, улетая из Флориды, Трамп дал понять прессе. Давление сохраняется, и уступок без серьезных условий со стороны Ирана не будет. Здравствуйте все. Думаю, мы можем сделать это прямо здесь, а не в Дарале. Мы направляемся в Дарал. Многие из вас летят со мной. В целом все идет очень хорошо, но особенно хорошо по ситуации с Ираном. Повторю, они хотят заключить сделку. Они разгромлены. Им трудно даже понять, кто у них лидер. Они не знают, кто их лидер, потому что его больше нет. Их прежнего лидера Хаминеи. Посмотрим. Есть вопросы по-быстрому? Вы видели новое 14-пунктное предложение Ирана? Какое? Новое предложение из 14 пунктов, которое Иран выдвинул. Нет, не видел. Не видел. Я как раз сейчас его просматриваю. Вы его смотрите? Да, я позже вам скажу, но... Господин президент, вчера вечером вы сказали, что, возможно, нам лучше не заключать сделку с Ираном. Нет, я этого не говорил. Я сказал, что если бы мы ушли прямо сейчас, им понадобилось бы 20 лет, чтобы все восстановить. Но мы сейчас не уходим. Мы сделаем так, чтобы никому не пришлось возвращаться через 2 или 5 лет. Мне рассказали концепцию сделки. Сейчас мне передадут точную формулировку. Вы также сказали, что уничтожено только около 85% возможностей Ирана по производству ракет. Верно. Оставшиеся 15% важны. Нужно ли их тоже уничтожить? Я бы хотел их уничтожить, да. Это даст им возможность восстановиться. И да, я бы хотел это устранить. При каких условиях вы возобновите удары по Ирану? Я не хочу об этом говорить. Я не могу сообщать это журналистам. Если они будут вести себя неправильно, если сделают что-то плохое, тогда возможно. Сейчас посмотрим. Но такая возможность, безусловно, есть. В письме Конгрессу вы написали, что боевые действия начались, но уже завершены. Как это возможно, если морская блокада продолжается? Это очень дружелюбная блокада. Никто ее не оспаривает. Вообще никто. Поймите, многие президенты участвовали в гораздо более серьезных операциях и не сталкивались с подобным со стороны Конгресса. Они считали это полностью неконституционным. Демократы в Конгрессе и, возможно, некоторые республиканцы вредят нашим переговорным возможностям, которые сейчас безграничны. Так делать нельзя. Такого раньше не было. Ни один президент этого не делал, и я не буду первым. Спасибо. Вы допускаете, что в будущем американские энергетические компании будут работать в Иране, как в Венесуэле? Возможно. Возможно. Скажу так. Сейчас множество кораблей направляются в Техас и Луизиану. Целая линия судов. Вы видели это на спутниковых снимках. Огромные суда. По 2 миллиона баррелей. И они идут один за другим.
Буквально сотни судов стоят в очереди. Мы продаем много нефти, очень много нефти. Тем временем разведывательное подразделение Корпуса стражей Исламской революции заявило в воскресенье, что возможности США для принятия решений сузились, сославшись на ряд изменений на дипломатической арене, которые, по утверждению Тегерана, цитата, «загнали Вашингтон в угол». Иран устанавливает Пентагону крайний срок по блокаде. Китай, Россия, Европа меняют тон против Вашингтона. Пассивное письмо Трампа Конгрессу, принятие условий переговоров Ирана, есть только один способ это прочитать. Трамп должен выбрать между невозможной военной операцией или плохой сделкой с Исламской Республикой Иран. Пространство для принятия решений США сузилось. Любой прорыв в переговорах между Соединенными Штатами и Ираном зависит от изменения поведения Вашингтона, заявил в воскресенье Государственному информационному агентству ИРНА посол Ирана в Пакистане Реза Амири Макхадам. «Иран остается привержен пути дипломатии», сказал Амири Макхадам, добавив, что все зависит от американцев. Если они стремятся к прорыву в переговорах, они должны изменить свое поведение. Посол заявил, что мир может видеть логичный и ясный подход Ирана, тогда как Вашингтон демонстрирует нестабильное поведение. Он добавил, что посредническая роль Пакистана остается неизменной, и что новый переговорный план Тегерана в последние дни был передан американским переговорщикам через посредников. Пакистан по-прежнему остается посредником, и у Ирана нет решения, указывающего на изменение стороны посредника, заявил он агентству ИРНА в Исламабаде. А тем временем официальный представитель МИД Ирана Исмаил Багаи прокомментировал слова Дональда Трампа о захвате иранских судов в районе Ормузского пролива. Напомним, что именно сказал Трамп накануне на встрече в Уэст-Палм-Бич во Флориде. Мы называем это «железной стеной». По сути, это и есть железная стена. У нас такие сильные вооруженные силы и такой мощный флот. И они шли прямо через нее, и им сказали: «Разворачивайте судно». И не было никакой реакции на «разверните судно, немедленно покиньте машинное отделение». И вы видите, как все эти люди выбегают оттуда. Теперь они в 5 милях. И один выстрел в машинное отделение. Машинное отделение уничтожено. Судно остановилось. Использовали буксиры. А затем мы высадились на него, поверх всего прочего. Мы высадились на него и взяли судно под контроль. Мы взяли груз, взяли нефть. Это очень прибыльный бизнес. Кто бы мог подумать, что мы этим занимаемся? Мы как пираты. Мы своего рода как пираты. Президент Соединенных Штатов открыто охарактеризовал незаконный захват иранских судов как пиратство, дерзко заявив, что «мы действуем как пираты». Это была не оговорка. Это было прямое и изобличающее признание преступного характера их действий против международного морского судоходства. Международное сообщество, государства, члены ООН и генеральный секретарь ООН должны решительно отвергнуть любую попытку нормализации столь вопиющих нарушений международного права. Соединенные Штаты и Иран, по всей видимости, по-прежнему максимально далеки друг от друга по одному ключевому элементу их противостояния – будущему Ормузского пролива. Судоходство через этот критически важный узкий пролив, через который обычно проходит почти четверть мировой нефти, до начала конфликта в конце февраля не было предметом спора. В субботу американские военные сообщили, что за 20 дней перехватили 48 судов и заставили их развернуться. Тем не менее, некоторые иранские суда все же проходят. Полностью загруженный иранский танкер, перевозящий более 1 миллиона 900 тысяч баррелей, стоимостью почти 220 миллионов долларов сырой нефти, сумел уклониться от ВМС США и достичь Дальнего Востока, сообщила в воскресенье мониторинговая группа Tanker Trackers. Парламент Ирана, как ожидается, одобрит закон, формализующий контроль над проливом, сообщает иранское государственное телевидение. Заместитель председателя парламента Ирана Али Нигзад заявил, что условия в Ормузском проливе не вернутся к довоенному состоянию. Иран не отступит от контроля над проливом и отметил роль местных жителей и размещенных там вооруженных сил. Что, несомненно, мы не отступим от Ормузского пролива, и он не вернется к своему довоенному состоянию. А жители провинции Хормазган вместе с размещенными там вооруженными силами выполнили значимую задачу. Противник оказался беспомощен, и хотя Дональд Трамп заявлял, что откроет пролив, который был закрыт, он не смог этого сделать. Теперь он поднял вопрос блокады. Будьте уверены, это тоже потерпит неудачу. Согласно закону, который будет принят, судам, принадлежащим сионистскому режиму, ни при каких обстоятельствах не будет разрешен проход через Ормузский пролив.
Враждебные страны во главе с Соединенными Штатами также не будут иметь права прохода. Другие суда, желающие пройти транзитом, будут делать это в соответствии с законом, который мы примем, и с разрешением, полученным от Верховного Главнокомандующего и переданным в распоряжение наших вооруженных сил. Мы будем предоставлять такие услуги, как обеспечение безопасности, охрана окружающей среды и навигационное сопровождение судов, и будем взимать плату за эти услуги. Это обычная практика во всем мире, и полученные доходы будут направлены на укрепление наших оборонных возможностей, а также на поддержку уровня жизни населения и завершение и восстановление инфраструктуры страны. Дональд Трамп заявил, что США значительно сократят военное присутствие в Германии. Напомним, Пентагон распорядился о выводе около 5000 солдат, то есть примерно 1/7 части американского воинского контингента в ФРГ. Теперь Трамп заявил, что 5000 мало. Почему США выводят войска из Германии? Мы значительно сократим контингент. Намного больше, чем на 5000. Спасибо. Заявление главы Белого дома прозвучало вскоре после перепалки между лидерами двух стран. Федеральный канцлер Германии Фридрих Мерц упрекнул США в отсутствии стратегии в войне против Ирана, а Трамп в ответ обвинил канцлера в поддержке иранской ядерной программы. Но это еще не все. Трамп также вновь угрожает выводом американских войск из Испании и Италии, поскольку он лично разочарован отсутствием поддержки союзников в войне США и Израиля против Ирана. Пресс-секретарь НАТО Элисон Харт сообщила, что Альянс сотрудничает с США, чтобы лучше понять детали их решения о контингенте войск в Германии. Мы работаем с Соединенными Штатами, чтобы понять детали их решения относительно военного присутствия в Германии. Эта корректировка подчеркивает необходимость для Европы продолжать увеличивать инвестиции в оборону и брать на себя большую долю ответственности за нашу общую безопасность, где мы уже видим прогресс после того, как союзники договорились инвестировать 5% ВВП на саммите НАТО в Гааге в прошлом году. Мы по-прежнему уверены в своей способности обеспечивать сдерживание и оборону по мере того, как продолжается этот сдвиг в сторону более сильной Европы в рамках более сильного НАТО. По данным Минобороны США, в декабре 2025 года на европейских базах постоянно находились около 68 тысяч американских военнослужащих, из них 36 400 в Германии. Всего у армии США сейчас около 20 объектов ФРГ, в основном на юге и юго-западе страны. Для сравнения, в 1985 году, до падения Берлинской стены и окончания Холодной войны, в ФРГ были размещены 250 тысяч американских солдат. Официальный представитель Пентагона сообщил, что этот вывод вернет численность американских войск в Европе примерно к уровню, существовавшему до 2022 года, до того, как вторжение России в Украину привело к наращиванию контингента по решению президента Джо Байдена. А тем временем премьер-министр Польши Дональд Туск так охарактеризовал решение Трампа. Наибольшая угроза для трансатлантического сообщества не его внешние враги, а продолжающаяся дезинтеграция нашего альянса. Мы все должны сделать все необходимое, чтобы обратить этот катастрофический тренд вспять. Туск также сообщил, что Польша не получала никаких сигналов о том, что выведенные из Германии американские войска могли бы располагаться ближе к восточному флангу НАТО, в Польше или странах Балтии. Это еще один сигнал тревоги о том, что некоторые политики, включая президента США Дональда Трампа, имеют несколько иной подход, чем традиционный, устоявшийся подход, который давал всем нам гарантию и чувство безопасности. Есть ли какие-либо шансы, какие-либо сигналы от американцев, что эти военнослужащие из Германии могут быть не отправлены обратно в США, а, например, переброшены на восточный фланг НАТО? На данный момент у нас нет таких сигналов. Для нас НАТО, трансатлантические связи, связи с Соединенными Штатами, единая Европа — это всегда была наша стратегия. Именно поэтому я сделаю все сегодня, завтра, в ходе этого саммита Европейского политического сообщества в Ереване, чтобы донести до всех. Конфликты внутри НАТО — это последнее, что нам нужно. Президент Тайваня Лай Цинде заявил, что остров имеет право на международные контакты, несмотря на попытки давления. Заявление прозвучало во время его визита в Эсватини, одно из немногих государств, сохраняющих дипломатические отношения с Тайбэем. Поездка едва не сорвалась из-за давления Пекина на государства в бассейне Индийского океана. Китай требовал запретить транзит тайваньского президентского авиалайнера. Тем не менее, визит состоялся, включая официальную церемонию и подписание совместных документов. Король Эсватини Массавади III подтвердил поддержку Тайваня и его участие в международных структурах. Мы хотели бы сказать, что рады, что вы приняли мое приглашение сейчас, хотя изначально вы должны были приехать на празднование 40-летия восшествия на престол и нашего 58-летия. Я пригласил вас совершить государственный визит в королевство Эсватини.
Ваше превосходительство, мы хотели бы заверить вас, правительство и народ Тайваня, в том, что королевство Эсватини твердо поддерживает все достижения, к которым стремится Тайвань, включая участие Тайваня в международном сообществе. Прежде всего, я хотел бы выразить искреннюю благодарность Его Величеству, королю Мсвати III, за теплое приглашение и щедрую поддержку. Для меня большая честь возглавить делегацию с государственным визитом в королевство Эсватини. Хотя мой приезд состоялся через несколько дней после официальных торжеств, наша искренность и приверженность никоим образом не ослабли. Китайская республика, Тайвань, является суверенным государством и Тайванем, принадлежащим миру. 23 миллиона жителей Тайваня имеют право взаимодействовать с миром, и ни одна страна не имеет права и не должна пытаться препятствовать тому, чтобы Тайвань вносил свой вклад в мировое развитие. Тайвань будет и дальше укреплять свои возможности и уверенно выходить на международную арену. В ходе визита стороны обменялись символическими подарками и подчеркнули политическое партнерство. Европейские и американские издания отмечают, такие поездки имеют не только дипломатическое, но и стратегическое значение. На фоне роста напряженности вокруг Тайваня и усиления давления со стороны Китая, Тайбэй активно укрепляет связи с союзниками. В Вашингтоне и европейских столицах все чаще заявляют о поддержке права Тайваня на международное присутствие, включая участие в глобальных организациях, пусть и в ограниченном формате. Военно-морская эскадра Тайваня прибыла в порт Пуэрто-Кетсаль в Гватемале. Это часть учебно-дипломатической миссии, которая уже охватила несколько регионов мира. 3 военных корабля преодолели более 20 тысяч морских миль, пройдя через Тихий океан, Панамский канал и Карибское море. На борту сотни моряков и курсанты, для которых этот поход стал практической подготовкой. В ходе этого похода более 783 членов нашего экипажа прошли свыше 20 тысяч морских миль через Тихий океан, Панамский канал и Карибское море. Это плавание стало для всех нас бесценным и обогащающим опытом. Прежде всего, я счастлив, потому что Бог дал мне возможность вернуться на родину и увидеть свою семью. Я не возвращался в Гватемалу 4 года. Я уехал из политехнической школы по стипендии учиться в военно-морской академии Тайваня, и с тех пор у меня не было возможности вернуться. Это очень особенный опыт, потому что такие походы военно-морской академии происходят только раз в 8-10 лет. Мы называем это дальним плаванием. Во время визита открыли корабли для гостей, показали разработки тайваньской оборонной промышленности, включая беспилотники, а также экспозиции о сотрудничестве между странами. Власти Гватемалы заявили, что визит укрепляет военное и образовательное партнерство. Речь идет о совместных тренировках, обмене опытом и поддержке в развитии судостроения. Ключевые направления — это обмены в сфере подготовки. Республика Китай, Тайвань открыла для нас больше возможностей получения стипендий. Как вы видите, эти корабли очень современные и технологически продвинутые, и это открывает множество направлений для специализации нашего флота в Гватемале, военно-морских сил национальной обороны. Для нас открыты возможности именно в тех областях, которые нам необходимы, в частности, в проектировании кораблей и судов. Несколько офицеров уже обучаются в магистратуре в военно-морских университетах Тайваня. Это укрепит нашу стратегию по развитию нашей судостроительной базы в Карибском море. Европейские и американские СМИ отмечают, такие миссии имеют не только учебное, но и политическое значение. Тайвань усиливает связи с союзниками на фоне давления со стороны Китая и борьбы за международное признание. А для Гватемалы это один из немногих примеров прямого военного сотрудничества с Тайбэем. Владимир Зеленский заявил, что украинские военные поразили 2 судна теневого флота, которые перевозили российскую нефть. Он опубликовал видео, снятое, по его словам, с борта морского беспилотника, приближающегося к танкеру. Эти танкеры активно использовались для перевозки нефти. Теперь это уже в прошлом, отметил Зеленский. Он также поблагодарил начальника Генштаба ВСУ Андрея Гнатова, сотрудников контрразведки СБУ и военно-морские силы Украины за неизменно эффективные результаты. Губернатор Краснодарского края Вениамин Кондратьев сообщил, что в регионе отменено торжественное прохождение войск 9 мая. Мы обязаны соблюсти самые строгие меры безопасности. Акцию «Бессмертный полк» по опыту прошлых лет проведем в онлайн-формате. Также приняли решение об отмене торжественного прохождения войск в Краснодаре, заявил он. По его словам, решение по проведению парада в Новороссийске будет принято ближе к 9 мая, исходя из оперативной ситуации. Ранее в Краснодарском крае фиксировались атаки беспилотников на нефтяные объекты в Туапсе с 16, 20 и 28 апреля. В одном из случаев сообщалось о разливе горячей нефти. По данным СМИ, парады в Москве и Санкт-Петербурге в этом году планируются без военной техники. Также ожидаются усиленные меры безопасности, включая возможные ограничения мобильной связи. Во Владивостоке прошел детский военный парад «Правнуки Победы». Более 1500 участников из России
Китая и Лаоса открыли цикл мероприятий к 9 мая. Дети прошли колоннами в военной форме, с символикой действующих подразделений и флагами своих стран. Эксперты отмечают, что подобные акции вписаны в уже выстроенную систему военно-патриотического воспитания в России. Ключевой элемент – движение «Юнармия», созданное при Министерстве обороны России 10 лет назад. По официальным данным, в нем состоит свыше 1 300 000 детей и подростков по всей стране. Участники проходят строевую подготовку, участвуют в полевых сборах и военизированных играх. В ряде регионов старшеклассников обучают разборке автомата, тактической медицине и базовым навыкам ориентирования на местности. Параллельно развернута сеть кадетских классов и училищ. По данным российских ведомств, их число превышает 5000, а охват – сотни тысяч учащихся. В лагерях и на форумах, включая «Авангард» и региональные центры, ежегодно проходят десятки тысяч подростков. Независимые российские СМИ сообщают, что в таких программах регулярно используются действующие военные, в том числе боевики, участвующие в войне против Украины, а также ветераны КГБ, ФСБ и Минобороны, а сами мероприятия синхронизируются с государственными памятными датами и текущей повесткой. В Северной Корее режим Ким Чен Ына заявляет о новой задаче молодежи страны – участии в войне против Украины на стороне России. В Пхеньяне Ким провел встречу с делегатами съезда молодежной организации правящей партии, сделав ставку на молодежь как на ключевой ресурс государства и внутри страны, и за ее пределами. Речь идет о съезде, который проходит раз в несколько лет и охватывает молодых людей от подростков до 30 лет. На нем была подчеркнута роль молодежи как авангарда в реализации политики партии. Ким Чен Ын призвал к усилению дисциплины и идеологического контроля, а саму организацию назвал инструментом мобилизации общества. Также в официальных заявлениях в КНДР участие северокорейской молодежи в войне против Украины на стороне России объявлено одной из задач поколения. По данным европейских и американских СМИ, а также оценкам южнокорейской и украинской сторон, Пхеньян направил около 14 тысяч военнослужащих. Потери оцениваются в несколько тысяч человек. Украинская разведка и западные источники сообщали о подготовке дополнительных 25-30 тысяч боевиков. Власти КНДР такие данные официально не подтверждают. Однако риторика изменилась. В партийных документах говорится о героизме и самопожертвовании молодых солдат за пределами страны. Ранее в Пхеньяне уже открыли мемориал, посвященный погибшим северокорейским солдатам. Параллельно усиливается контроль внутри страны. Западные издания отмечают, что власти ужесточают наказания за распространение иностранной культуры. От южнокорейской музыки до использования сленга. Это рассматривается как часть общей стратегии по изоляции общества и укреплению идеологической лояльности. В Чехии поклонники фэнтези собрались в лесу недалеко от города Доксы, чтобы на 2 дня буквально перенестись в мир игры World of Warcraft. Около сотни участников приняли участие в LARP – живой ролевой игре, где каждый выбирает персонажа и действует в рамках придуманного сюжета. В ход идут костюмы, декорации и безопасное оружие из мягких материалов. Игроки перевоплощаются в людей, эльфов, орков, нежить и других персонажей. Во время сражений они не просто дерутся, но и разыгрывают роли. Например, жрецы лечат союзников, а воины ведут отряды в бой. Для меня это уже 3-й Азерот и, по сути, 2-й раз, когда я действительно играю. В 1-й раз я просто приехала посмотреть, как все проходит, как это работает. Сейчас я жрица армии отрекшихся и в основном стою позади и лечу всех. Каждый раз, когда я это делаю, мне нужно еще и читать какие-то рифмы и все такое. Это очень классно, потому что все знают, что я их лечу. Им нравится слышать за спиной какие-нибудь классные рифмы в стиле Эминема. Это очень весело, и мне это действительно нравится. А что касается самой игры, она, по сути, из World of Warcraft, в которой я, кстати, никогда не играла. Но, думаю, именно сообщество делает все таким классным, даже для тех игроков, которые вообще ничего не знают об этой онлайн-игре. Организаторы отмечают, такие события требуют недель подготовки. От строительства игровых локаций до разработки сценариев. Но главный фактор — это сообщество, которое поддерживает интерес к формату. В этом году я вернулся спустя 9 лет, чтобы снова окунуться в этот мир, насладиться сражениями с друзьями и врагами. Мне нравится энергия здесь, то, как все принимают друг друга, как все открыто. Люди готовы на все. Если кто-то говорит, давайте сделаем что-то безумное, всегда находится группа людей, которые скажут, да, давайте. Мы уже неделями здесь работаем, строим все, локации и прочее. Я делаю это, потому что не хочу, чтобы этот ларп исчез, и кто-то должен этим заниматься. Это был один из первых ларпов в моей жизни, и я в него влюбился, поэтому хочу сохранять эту традицию как можно дольше. Популярность LARP, живых ролевых игр, продолжает расти, особенно среди молодежи и IT-сообщества. Это не только хобби, но и форма социальной коммуникации, где участники уходят из цифрового мира в офлайн-игру.
Сама игра World of Warcraft, вышедшая в 2004 году, остается одной из самых успешных в истории жанра и до сих пор формирует целые фанатские культуры по всему миру. В Рио-де-Жанейро на бесплатный концерт Шакиры на пляже Копакабана пришли, по разным оценкам, почти 2 миллиона человек. Это стало одним из крупнейших музыкальных событий в истории человечества. Выступление прошло в рамках мирового тура в поддержку нового альбома Шакиры. Еще до начала шоу над пляжем поднялись дроны, которые выстроились в силуэт певицы и образ волчицы, ее сценического символа. Поскольку концерт был бесплатным, люди начали занимать места за несколько часов. Поток зрителей растянулся на километры вдоль побережья, поэтому муниципальные службы усилили меры безопасности и пустили дополнительные маршруты городского транспорта. Мы обожаем Шакиру, поэтому решили принести торт и собрать всех друзей, чтобы отпраздновать вместе с Шакирой. Для меня Шакира — это олицетворение латиноамериканской культуры. Мир видит нас, наши тела, наши движения, все смотрят на нас. Я действительно верю в эту женщину. Именно она научила меня быть тем, кто я есть. Одежда, которую я создаю, во многом вдохновлена тем, через что она прошла как артистка. Это невероятный опыт, лучший в Рио-де-Жанейро, потрясающий концерт. Подобные масштабные выступления на Копакабане становятся новой традицией. В прошлом году здесь выступала Мадонна, а затем Леди Гага. Оба концерта также собирали многомиллионную аудиторию. Такие события не только культурное, но и экономическое явление. Они привлекают туристов, стимулируют гостиничный бизнес и усиливают глобальный имидж города как площадки для крупнейших шоу. Для самой Шакиры это один из ключевых этапов возвращения на мировую сцену после перерыва. Ее тур уже называют одним из самых успешных по посещаемости в этом году.